когда смотришь на этот мир, понимаешь, дикая природа не только про клыки и охоту. Она про выбор, про смелость, про защиту, про то, что даже среди зверей иногда встречается то, что мы называем человечностью. Парадоксально, но именно природа порой учит нас быть людьми, ценить жизнь, замечать силу не только в ярости, но и в милосердии. А как думаешь ты, чему нас учат животные? Напиши свое мнение в комментариях. И если тебе близки такие истории, подписывайся на канал. Впереди еще много моментов, от которых невозможно оторваться.